Всем салам алейкум, доброго дня, ребята. Сегодня снимаю видео для владельцев краунов 130-40-х, именно рамных автомобилей, поэтому это видео предназначено именно для них. Часто такой возникающая проблема — стук задней части обычно у крауна бывает, ну там где груз больше, и когда плохие амортизаторы, обычно плохо работает амортизатор, не срабатывает, и этим самым идет вся нагрузка на подушки. Вот примерно вот, ну я показываю примерно вот такие подушки бывают на крауне, около то ли 18, то ли 16, не ошибаюсь. Сейчас я вам вот на фото, если видно. Итак, в чем проблема? У меня краун, комплект этих подушек стоит около 18-20 тысяч, но я нашел на форпосте, они есть и по 8 тысяч. В данный момент у меня стучит именно задняя подушка, задняя с правой стороны, за водителем, где пассажиры сидят, когда ямки ловишь, кочки, она стучит. Я думал вначале амортизатор плохо работает, я поменял амортизатор, потом решил проверить. Сейчас покажу. Я еще брал, поднимал, здесь идет рама снизу, вот рама и кузов. Я под раму не ставил домкрат, ставил именно под кузов, и кузов приподнимал, и тем самым рама подвисала. И промежутки между этим втыкала резинки, ну разные резинки, то что можно пихать, как бы шум пропадал. Ну, дело в том, что я ставил резинки в том месте, где жесткость кузова маленькая, там мягкий металл, он начинал прогибаться и опять стучать. Что я решил? Взял вот такую резинку, это подушка, не знаю, то ли УАЗовская, или откуда. Я взял, посмотрел вот на раме, короче, где проходит рама и кузов. Там примерно расстояние как один палец. Я взял примерно 1,5 пальца, вот, ну, примерно вот такой толщины взял резинку, вот так, разрезал пополам. И потом вот здесь сделал такой разрезик небольшой, вот так примерно, вот так. Ну, как бы, как буквой S, вот так, получилась вот такая вещь. И попробовал, раму приподнял, потом взял, кстати, на яму загнал, приподнял одну сторону раму как можно выше, и у меня как бы эта сторона провисла, потому что подушка уже севшая, она обнажила, кажется, себя. И видно было, именно там где-то около 2 пальцев проходило промежутки. Я еще домкрат взял монтировку, отодвинул раму, и вот эту штучку, там где подушка стоит, попробовал насадить вот так рядом, засунуть. И вот как бы подушка стоит, и между ними запихал как можно, забил. И получается, я подложил под нее резинку, и тем самым нагрузка уже на подушку не было. И сам, где я ее подлаживал, там идет жесткий каркас. Поэтому жесткому каркасу, где стоит подушка, можно спокойно ставить резинку. А если поставить не на жесткое, то у вас просто кузов прогнется внутрь, и все, эффекта вы не добьетесь. Так что берете подходящую резинку и вырезаете буквой S, и просто вот так вал будет у вас, так, ну, где подушка родная, если там бывает, что, где болт проходит, видно. Когда вы раму поднимете, отодвинете от кузова, длинный монтировку отодвинете сколько можете, и в эту промежуток запихайте ее просто вот так, как бы, шаг, посадите. Я сейчас покажу снизу, как я ее сделал, там не особо видно. Что получится, то получится. Ну, я это сделал, у меня шум пропал, и машина стала очень мягкая. Никаких стуков, ничего нет. Хотя амортизатор у меня все новый, думал в амортизатор делать, зря поменял амортизатор. Но по идее их надо менять было, потому что они не справляли своей работой, из-за этого, скорее всего, и пошел износ подушек. В дальнейшем буду уже менять полностью все подушки, закажу все и все. Сама стоимость резинки 80 рублей. Наличие на любом автомагазине. Ну, можно у вас в магазин зайти. Обычно такие стоят на УАЗах, на рамных. Они тоже рамные, газели, УАЗы. На них они стоят. Просто вам надо под каждую машину индивидуально подобрать. Просто, как я сказал, приподнять машину, отогнуть как можно раму и посмотреть там размер, сколько. Если 2 пальца заходит, там, чтобы эта резинка, вы ее забили, как можно масло капнуть или там жидкое мыло и просто ее запихнуть туда его. А так снимать подушку, чтобы снимать, это надо весь салон разбирать, сиденье снимать, все подушки отсоединять, приподнимать. У меня просто условий не было, и я временно, повторяю, это временно, это не навсегда. Ну, как говорят в России, то, что временно, то навсегда. Ну, короче, я этим добился результата, у меня шума нету. Подушки остальные у меня нормально, именно одна подушка просевшая была, она очень сильно стук давала. Неприятно было, вроде рамная машина мягкая, вот небольшой стучок, особенно резкие ямки, кочки. Идет стук, особенно когда в машине человек сидит сзади, гружен, неприятный шум.
Сейчас все нормально, мягко плывет машина без никаких проблем. Так что, ребята, кто какие советы по этому, что-то подобное дело, пишите. Если что, я ВКонтакте, то есть в Телеграме Гараж 05. Зайдите там, потом перейдете там на общий чат, можете задавать вопросы. Так что, ребят, да, всем салам алейкум, доброго дня, не болейте. Ждите новых видосов.